박수. Аплодисменты группе прославления, группе Эльтон. 우리도 은혜 받읍시다. 인사하시고 앉으세요. А давайте скажем друг другу тоже. Мы получим благодать Божию, присядьте. 자, 지나가는 한 주간도 승리하신 줄 믿습니다. Я верю, что в течение всей прошлой недели вы добивались успеха во всем. 자, 승리한 사람만 큰 소리로 아멘. Пожалуйста, кто имел победу на прошлой неделе, скажите громко аминь. 내가 지금 26년 동안 이렇게 주의 일을 하고 있습니다. Я уже 26-й год служу Господу Богу. 그리고 항상 기도할 때는 여러분들을 위해서 축복 기도 또 문제 해결을 위한 기도를 해요. И поэтому каждый раз, когда я молюсь за каждого из вас, я всегда молюсь, чтобы Господь благословил вас и чтобы Господь Бог разрешал проблемы ваши. 그런데 금년도 2018년도에는 기도 제목이 바뀌었습니다. Но вы знаете, вот в начале 2018 года я поменял тему молитвы. 처음으로 하는 기도예요. Вы знаете, это впервые за все это время я молюсь так. 그것은 우리 성도님들이 하나님만이 나의 힘이십니다. 하나님만이 на를 구하실 수 있습니다. 하는 그런 기도를 할 수 있도록 그런 환경을 만나게 해달라는 거예요. Я в молитве прошу, чтобы Господь Небесный Отец создал для каждого верующего такие условия, чтобы каждый наш верующий обязательно мог вот столкнуться с какой-то проблемой и сказать о том, что Господь, только Ты мое спасение, Господь, только Ты моя сила. На Тебя я уповаю. 그 기도는 굉장히 무서운 기도예요. Знаете, это страшная молитва, очень. 왜냐하면 Потому что, 여러분들이 문제를 만나게 하라는 вы 뜻이에요. знаете почему? Потому что в этой молитве я прошу, чтобы вы обязательно столкнулись с проблемой. 그래서 세상으로도 안 되고 앞을 봐도 안 되고 뒤를 봐도 안 되고 오직 하나님만이 나의 힘이십니다 하는 그런 환경을 만나라 이 말이죠. И я, Господь Бог, я прошу Господа Бога, чтобы вы действительно оказались в такой ситуации, когда вокруг вас ничего не видно. Вы поворачиваетесь назад, налево, направо и ничего перед собой не видите. Вы видите только Господа Бога, и вы, уповая на Господа Бога, говорите: Господь, только Ты моя сила. 하나님만 부르짖게 하라는 것이죠. И я прошу, чтобы только вы взирали на Господа Бога. 그러려면은 А для этого, 큰 문제를 여러분들이 만나야 되는 거예요. конечно же, каждый из нас должен столкнуться с большой проблемой. 문제를 만나서 힘들게 되는 것은 참 미안하지만은 Да, конечно, очень-очень неудобно, если вы действительно столкнетесь с такой проблемой и будет вам трудно, 그러나 그 끝은 좋은 거죠. но результат будет хорошим. 나는 그렇게 기도하기 때문에 지금 그렇게 관심을 두고 기도하다 보니까 금년에 여러분들을 보니까 문제들이 많이 있어요. И так как я с наступлением этого Нового года стал молиться таким образом, и когда я после этой молитвы начинаю смотреть на вас, я вижу, что у нас у всех есть проблемы. 문제가 없는 사람보다 다들 문제들이 있는 것 같아요. И мне кажется, что нет такого человека, у которого не было бы каких-то проблем. Мне кажется, что у всех есть проблемы. 나는 속으로 감사하고 있어요. Вы знаете, в душе-то я благодарю Господа Бога за это. 힘들겠지만 Несмотря на то, что, может быть, вы испытываете некоторые трудности, 이것을 통해서 우리의 근본적인 문제가 해결되어지고 но благодаря вот этой проблеме непременно решится коренная наша проблема. 하나님의 은혜를 체험하게 되고 Мы переживем благодать нашего Господа Бога. 그래서 하나님과 가까워지고 И благодаря этому мы станем близки к Богу. 그렇게 되면 여러분들의 삶은 능력의 삶이 될 것입니다. И только тогда наша жизнь, она будет иметь силу Божью. 세상을 살 때 두려워하지 않을 거예요. И тогда вы не будете бояться этого мира. 아멘. 그러다 보니까 저번 금요일도 그런 문제를 만났습니다. И поэтому вот в процессе этого и в пятницу я столкнулся с такой проблемой. 무슨 문제냐면은 Какова проблема? 리시찬스 교회에서 막 기도하는데 위층에서 내려왔어요. Вы знаете, вот стали молиться в церкви нашей на Лисичанской, и сверху спустились люди. 너네들 진짜 너무한다 말이지. Ну, они говорят: ну вы слишком шумите тут. 8년 동안. На протяжении 8 лет, они говорят, вы делаете это. 항상 이렇게 시끄럽냐 말이지. Но почему все время так шумно у вас тут? 그 말 들으니까 너무 미안하더라고. Вы знаете, когда я услышал такие упреки, мне было очень неудобно. 더군다나 지금 그 아내가 임신을 했답니다. Особенно вот тот человек, который спустился с такой жалобой, с упреком, оказывается, жена, она беременна. 그래서 밑에서 꽝꽝 하면은 그냥 막 이렇게 뭐 임신했으니까 충격을 받을 거 아닙니까? Ну вот представьте себе, женщина беременная, поэтому если вот снизу, с подвала доносятся вот такие вот звуки, это шумы, удары, то, наверное, ей не очень приятно.
그래서 이제부터는 정말로 주일날도 조용히 하고 금요일날도 조용히 하고 И поэтому мы приняли решение, что мы будем вести себя потише и в воскресенье, и в пятницу. 그러면서 그러나 소리도 못 지르고 말이죠. 이러면은 예배를 제대로 드리지 Но 못하죠. при этом, если мы постоянно будем подавлять себя, да, не будем кричать громко Господу Богу, мы не будем свободно прославлять Господа Бога, то по-настоящему мы не сможем поклоняться Богу. 그러므로 이 문제는 지금 무슨 문제냐 말이죠. И поэтому тогда, что собой представляет вот проблема, которая сейчас стала перед нами? 그러므로 우리가 아버지의 집, 우리 노부의 우리 지다니아를 위해서 더 열심히 기도해야 되겠다. И поэтому я принял твердое решение, и вывод только один. Мы должны более горячо, более дерзновенно молиться за дом Отца нашего, за наше собственное здание. 그렇게 하기 위해서 지금 문제가 막 생기는 거예요. Только для того, чтобы у нас было свое собственное здание, возникает такая проблема. 물이 막 넘쳐가지고 막 Мы все прекрасно знаем о том, что всю прошлую неделю мы мучились, потому что потопляло это помещение. 이래서 안 되겠다. 우리 빨리 이사 가자 말이지. И поэтому мы просто приняли решение. Нет, дальше так продолжаться не может. Нам нужно как можно быстрее переселиться куда-то. 지금까지 몇몇 사람만 이렇게 열심으로 기도했는데 정말 우리 지다니아를 위해서 우리 다 같이 열심히 해서 기도합시다. До сих пор несколько человек только молились вот так Господу Богу за свое собственное здание. А давайте теперь мы всей церкви будем горячо и дерзновенно молиться за собственное здание церкви. 자, 문제가 생겼다. 이것은 하나님께서 문제를 해결하기 위해서 우리한테 주신 것이다. Если в нашей жизни возникает какая-то проблема, то эту проблему в нашей жизни допускает Господь Бог для того, чтобы Он сам вмешался и решил эту проблему. 문제를 두려워하지 말고 Мы не должны бояться этой проблемы. 하나님의 말씀과 약속을 붙잡고 싸우세요. Мы должны обязательно крепко ухватиться за Слово Божие, за Его обетование и просто идти напролом. Мы должны противостоять этой проблеме. 그 문제가 해결될 것입니다. И обязательно эта проблема будет решена. 왜냐하면 Потому что 하나님이 약속하셨기 때문에. Почему? Потому что Господь Бог дал нам обещание свое. 아멘. 아멘. 문제가 혹시 없는 사람은 하나님 나한테도 그런 문제를 주시옵소서 기도하세요. И поэтому, если среди нас есть такой человек, который еще не имеет никаких таких подобных проблем, пожалуйста, в молитве просите, Господь Бог, Ты мне тоже дай такую проблему. 아멘. 자, 오늘 하나님의 말씀 베드로전서 2장 Обратимся к Слову 9절입니다. Божьему. Это первое послание Петра, глава 2, стих 9. 한 절이니까 다 같이 읽습니다. Один стих, поэтому давайте мы все вместе прочитаем. 3-4. «Но вы, род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет». Аминь. 아멘. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에는 나도 함께 있느니라. Господь Бог, Он говорит, там, где двое-трое собраны во имя Мое, и я посреди них. Аминь. 근데 주님이 계신데 그러나 내가 만나야죠. Но посмотрите, Господь Бог, Он говорит, что я там, но я должен обязательно пережить встречу с Господом Богом, если Он там. 구경하는 거 어째 소용없습니다. Но будет бесполезно, если я буду только наблюдателем. 어떻게 만날까? Тогда как мы можем встретиться с Ним? 하나님은 영이시니 Бог 너희가 есть дух. 신령과 진정으로 예배해라. 이 말이에요. И Господь Бог, Он говорит, поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе истине. 그러므로 이 시간에 강단에서 선포되는 말씀을 귀로만 듣지 말고 마음속에 새기길 바랍니다. И поэтому я призываю вас к тому, чтобы вот это Слово Божие, которое будет возвещаться с этой кафедры, вы принимали не только, вы слушали не только ушами своими, но вы обязательно приняли сердцем. 나는 이 자리에 함께 계시는 우리 하나님을 생각할 때마다 감사한 일이 너무나도 Вы 많습니다. знаете, каждый раз, когда я стою здесь, и когда я начинаю думать о моем Господе Боге, то вспоминаю много-много дел, за которые я должен благодарить Господа Бога. 죄를 용서해 주셨죠. Прежде всего, Он простил все мои грехи, 영원한 생명을 주셨지. Он даровал мне вечную жизнь, 하늘의 백성이 되게 하셨죠. Он сделал меня народом Божьим, 능력과 권세를 주셨지. Он дал мне силу и власть свою, 수많은 약속들을 주셨지. Он дал множество обетований своих. 그리고 성령님이 함께 И 동행하고 более того, 계십니다. Дух Святой, Он всегда со мной. 자, 이러한 모든 것들은요. 주님이 주시는 것을 우리는 누리면서 감사할 뿐입니다. И мы должны, имея все то, что Господь Бог дает нам, только благодарить Его за это. 감사하기는 한데 좀 죄송하죠. Ну, конечно же, мы должны благодарить Его, но с другой стороны, нам неудобно. 일방적으로 받기만 하니까. Знаете почему? Потому что мы только односторонне от Него получаем то, что Он дает нам. 근데 하나님께서 우리에게 주신 건 그것뿐이 아닌 거예요. Но не только это Господь Бог дал нам. 우리를 택한 족속, 왕 같은 제사장으로 삼아 주신 것입니다. Но посмотрите здесь, в этом стихе Господь Бог, Он говорит о том, что Он сделал нас родом избранным, царственным священством.
왕 같은 제사장이 무엇입니까? Но скажите, пожалуйста, что такое царственное священство? 우리 하나님을 위해서 내가 일할 수 있는 직분인 거예요. Это значит, это то звание, небесное звание, которое Господь Бог дал мне для того, чтобы я, живя на этой земле, мог служить Господу Богу, творить Его 뿐만 дела. 아니고 Не только 하나님께서 это. 나를 얼마나 믿으시는가 그분의 큰 믿음을 확인할 수가 있습니다. И более того, вот благодаря этому мы можем действительно проверить на себе, как велико доверие моего Господа Бога ко мне. 우리는 하나님이 전능하시다는 사실을 알면서도 Ведь мы же умом своим знаем и понимаем, что наш Господь Бог, Он всемогущ. 그분의 말씀을 잘 믿지 못해서 죄송할 때가 참 많은데 И часто порой нам очень неудобно, потому что мы не можем по-настоящему верить в Слово Божие, которое Он говорит нам. 근데 우리 하나님께서는요 Но 우리 Господь 마음의 Бог- 생각을 다 들여보지도 아니하시고 Но Господь Бог, Он не заглядывает прямо в каждую клеточку нашего сердца. 내 입술의 말을 들어보지도 И 아니하시고 Он не слышит те слова, которые я говорю. 내가 어저께까지 아무리 무슨 허물이 있었다고 할지라도 Пусть до завтрашнего дня действительно во мне, в моей жизни был большой грех. 앞으로 살아가면서도 얼마나 부족한 일을 많이 할 거라는 사실에 대해서도 생각하지 아니하시고 И Господь Бог, Он даже не думает о том, что вот мне осталось сколько-то жить на этой земле, и за эту оставшуюся жизнь я буду очень много грешить перед очами Его. 그냥 미리 다 용서해 И 놓으셨습니다. Господь Бог, Он просто заранее, по своей благодати, простил все наши грехи. 그리고 미리 선포하셨어요. И Он уже заранее провозгласил это. 내가 너와 함께 할 것이며 Я всегда пребуду с тобой. 내가 너를 떠나지 아니할 것이며 Я не покину тебя, не оставлю тебя. 너를 버리지도 아니하리라. Я не брошу тебя. 할렐루야. Аминь. 어떻게 이러실 수가 있을까? Ну как Господь Бог может быть таким? 거기에 더해서 왕 같은 제사장이라는 직분까지 허락해 И 주셨습니다. плюс к этому Господь Бог дал нам это звание небесное, быть царственным священством. 여러분들 이 직분은 아무한테나 줄 수 있는 게 아니잖아요. Дорогие мои, мы все прекрасно знаем о том, что вот это звание дается не каждому. 왕 같은 제사장이 어떤 Но 직분입니까? скажите, пожалуйста, что собой представляет вот это звание? Царственное священство. 옛날에 사울 왕을 보세요. Ну вот это вот царь Саул, помните, времена Ветхого Завета. 왕인데 Он был царем. 제사를 드려야 되는데 Он должен- 사무엘 선지자가 오지 않습니다. Но посмотрите, нужно было перед тем, как идти на войну, ему нужно было принести всесожжение, но пророк Самуил опаздывал. 내가 왕이니까 한번 드리자 말이지. 그래서 И 제사를 И 지내버렸어. поэтому, посмотрите, он говорит, он считал, что он царь, он вполне может, имеет право это сделать, поэтому он провел это всесожжение. 자기의 권한 밖의 일을 한 것이죠. Это говорит о том, что он сделал сверх того права, которым он был наделен. 하나님께서 사울을 택했다가 버리는 이유가 된 것입니다. И посмотрите, вот это стало причиной тому, что Господь Бог, который избрал его, воцарил его в цари, он отверг его. 왕이지만 제사장이 아닌 거예요. Посмотрите, он был царем израильского народа, но он не был первосвященником. 근데 우리는 제사장일 뿐만 아니라 왕 같은 제사장으로 주님께서 허락해 주셨단 말이에요. Но посмотрите, но здесь Господь Бог четко и ясно говорит нам, тем, которые живут вот во времена Нового Завета, Он избрал нас и сделал нас царственным священством. 그러니 얼마나 우리를 믿는 것인가. И вот это доказательство ему, насколько Он сильно доверяет нам. 그런데 우리한테 무슨 믿을 만한 것이 있습니까? Но тогда скажите, пожалуйста, что во мне есть такое, что Господь Бог, Он так сильно может доверять мне? 내가 봐도 나를 못 믿겠는데. Вы знаете, даже с моей точки зрения я не могу доверять себе. 근데 하나님은 나의 무엇을 보시고 Но 믿으시냐 тогда 이 скажите, 말이죠. пожалуйста, что во мне есть такое, что Господь Бог увидел, усмотрел и доверяет мне так сильно? 여러분들 하나님이 우리를 믿으시는 것은 우리에게 뭔가 믿을 것이 있어서 믿는 게 아닙니다. Дорогие, мы должны понять, что Господь Бог доверяет нам не из-за того, что у нас есть то, что Он усмотрел, за что можно доверять нам. 실수를 해도 Даже если мы ошибаемся, 부족한 것이 있어도 даже если мы несовершенны. 내가 이 사람을 사랑하면은 믿습니다. Вы знаете, если я какого-то человека люблю, я все равно буду доверять этому человеку. 내가 가깝게 생각하니까 믿어주는 거예요. Вы знаете, я очень близко к нему, и поэтому я начинаю доверять этому человеку. 믿을 만한 것이 있어서 믿는 것이 아니고 Мы 내가 доверяем- 믿어주는 것입니다. Мы доверяем человеку не из-за того, что у него есть что-то такое, что вы можете довериться. Нет, вы 그만큼- просто любите его. 하나님은 나를 가깝게 생각하는 거죠. И это говорит о том, что настолько близок ко мне Господь Бог. 자, 하나님은 나같이 부족한 자도 이렇게 믿어주시는데 Ведь Господь Бог такого несовершенного, как я, доверяет. 우리는 하나님이 전능하시다는 걸 알면서도 Ведь мы же с вами знаем, что Господь Бог всемогущ. 그분은 사랑이시라는 걸 Мы 알면서도 знаем, что Бог есть любовь. 믿지 못하는 이유가 뭐냐고. Но тогда скажите, почему мы, люди, не можем верить в Него? 뭐 그렇다 치고 Пусть это 어쨌든 так. 오늘 우리 주님께서 이렇게 말씀하시는 거예요. Но в любом случае Господь Бог, обращаясь к нам, Он говорит,
너는 택한 족속, 왕 같은 제사장이다. Он говорит, вы род избранный, царственное священство. 택했는데 왕 같은 제사장으로 택했단 Он 말이죠. говорит, я избрал вас, но не просто избрал, я сделал вас царственным священством. 너희가 나를 택한 것이 아니고 내가 너를 택했어. Ведь Господь Бог, Он говорит через Слово Божие, не вы избрали меня, я избрал вас. Аминь. 우리가 하나님을 택하고 싶어도 스스로 알 수가 없습니다. Вы знаете, как бы я не хотел всем сердцем избрать Господа Бога, но я сам не могу понять, избрал его или нет. 알 수도 없고 알지도 못해. Вы 그러니까 знаете, я не 하나님이 смогу узнать. 일방적으로 택하시는 거예요. И поэтому никогда не смогу узнать об этом, и поэтому Господь Бог односторонне избирает сам меня для себя. 자, 그리고 И 뿐만 아니고 내가 하나님 앞에 택함 받았다고 하는 사실을 나한테도 알려주시고 또 다른 사람에게도 그것을 알려주시기를 более 원하시는 거예요. того, Господь Бог открывает мне, что Он сам избрал меня для себя, и Он это показывает другим окружающим людям. 어떻게? Каким образом? 내 삶 속에 하나님을 나타내기를 원하시는 것입니다. Господь Бог, Он желает, что в моей жизни всегда был явлен Он, Бог. 내 삶 속에서 하나님이 역사하시는 것이 보여져서 나도 인정하고 남들도 내가 하나님의 사람인 것을 인정하게 하겠다는 И 것입니다. Господь Бог дает обещание, что я буду в твоей жизни, я буду свидетельствовать через твою жизнь о себе, чтобы и ты сам исповедовал меня, и чтобы все другие люди, глядя на это, на это действие, исповедовали меня. 그럼 구체적으로 하나님께서 어떠한 방법으로 내 삶 속에서 하나님을 나타내실까? Тогда скажите конкретно, каким образом Господь Бог являет себя в моей жизни? 과거에 이스라엘 백성들이 12지파죠. Мы все прекрасно знаем о том, что мы знаем из истории израильского народа, что у них было 12 колен. 가나안 땅에 들어갔을 적에 Когда они вошли в ханаанскую землю, 이수스 나빈이 12지파의 대표를 다 불렀습니다. и помните, Иисус Навин, он призвал всех из 12 колен каждого представителя. 그러면서 다 땅을 나눠줬어요. И при этом он разделяет эту землю и отдает им, раздает уделы. 다 на눠주면서 너희가 이것을 가지고 먹고 살고 뭐 이렇게 하라는 거죠. И посмотрите, когда он по указанию Господа Бога, он разделяет их по уделу земли и говорит, что вы господствуйте и управляйте этой землей и питайтесь. 그런데 11지파한테는 다 그렇게 나눠줬는데 레위 지파한테는 땅을 주지 않았습니다. Но посмотрите, он призвал представителей из 12 колен, 12 человек собралось, 11 он раздал эти земли, 12-му колену левитов он не дает удела. 그러면서 하나님께서 내가 너의 기업이라는 거예요. И Господь Бог, Он говорит, я твое наследие. 내가 너를 먹여 Он 살리겠다는 говорит, 것이죠. я твой удел, и я буду поддерживать тебя. 바로 제사장이라는 게 바로 그런 거예요. Вот что означает быть царственным священством. 자기가 먹고 살기 위해서 돈을 버는 것이 아닙니다. Это значит, если царственный священный, это не тот человек, который сам должен зарабатывать для того, чтобы прокормить себя. 너는 주의 일만 하라 이 말이지. Господь Бог при этом говорит, ты должен служить только Господу. 그리하면은 내가 주의 일을 할 수 있는 것과 그리고 먹고 사는 모든 것까지 내가 책임지게 И 되는 거예요. тогда Господь Бог, Он говорит, если ты действительно будешь делать это, Он говорит, я всецело полностью буду нести ответственность за твою жизнь. 그게 구약 заслужение 시대 и за твое- 제사장들에게 하나님께서 하신 일입니다. И это вот как раз делали первосвященники во времена Ветхого Завета. 그러면 신약의 제사장인 우리한테는 어떻게 하시는 거예요? Тогда скажите, пожалуйста, а что же Господь Бог делает для нас, для тех, которые живут в Новом Завете, которые являются царственным священством? 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까 걱정하지 마라. Господь Бог, Он говорит, там, ни о чем не заботьтесь. Не думайте о том, что вам пить, во что вам одеваться, что есть. 내가 다 알아서 해줄게. Господь Бог, Он говорит о том, что я все абсолютно дам тебе это. 그러기 위해서 너는 어떻게 해야 된다? А для этого что ты должен делать? 그의 나라와 의를 구하라 이 И 말이야. Господь Бог, Он говорит, прежде ищи Царство Божьего и правды Его. 내가 모든 것을 더해줄 것이라. И тогда все остальное приложится вам. 할렐루야. Аминь. 할렐루야. 이게 신약의 제사장인 우리한테 하나님이 하시는 말씀이에요. Вот это вот то Слово Божие, которое Господь Бог, с которым Господь Бог обращается к священству Нового Завета. 바로 하나님이 나의 기업이라는 거예요. Это значит, что уделом моим является мой Бог. 자, 이 말씀이 깨달아집니까? Скажите, вы понимаете эти слова? 손 들어봐. Поднимите руку, кто понимает. 내리고. 안 Опустите. 깨달아지는 사람 손 들어봐. 안 Кто не 깨달아지는. понял, поднимите руку. 아, 오케이. 됐어요. Все понятно. 자, 그럼 그 사람들은 나중에 보고 깨달아졌다면은
이 시간이 굉장히 중요합니다. Ну вот те, которые подняли руку, потому что не поняли, ну давайте будем говорить о них после. А сейчас, если вы действительно поняли то, что я говорю, мы говорим с вами здесь, то это очень-очень важно. 하나님께서 나의 기업이 돼서 내 삶을 책임지신다고 하는 사실이 깨달아졌다면은 Если действительно я понял о том, что для меня Господь Бог является моим уделом, и Господь Бог отвечает за всю мою жизнь на этой земле, 그럼 오늘 이후부터 무엇을 먹을까 마실까 걱정할 그런 문제를 만났을 적에 и вот тогда, вот сейчас, с этой минуты, после этого дня, да, когда я столкнусь с такой проблемой, которая будет задавать мне вопрос, а что ты будешь делать, во что ты будешь одеваться, что ты будешь есть и что ты будешь пить, 지금까지처럼 그것을 걱정하면서 살 것인지 я должен обязательно спросить себя, буду, как прежде, заботиться об этом, 아니면 Или 하나님께서 же- 나의 기업이 되시니까 이제부터 하나님께서 나의 삶을 책임지시도록 내가 해드려야 되겠다 그럴 건지 или же вы примете решение, так как Господь Бог является моим уделом, так как Он несет полностью за мою жизнь ответственность, и поэтому я создам все условия для того, чтобы Господь Бог, Он делал это в моей жизни. 그걸 지금 결단해야 돼. Вы должны сейчас принять такое решение. 말을 들었을 때 결단해야 돼. Вы должны принять решение, когда слышите это Слово Божье. 내가 나의 기업이 될 것이냐 Я- 아니면 하나님을 나의 기업 삼을 것이냐. Вы должны обязательно выбрать одно из двух. Или я сам буду уделом для себя в своей жизни, буду отвечать сам за свою жизнь за себя, или же Господь Бог, Он будет нести ответственность за все это. 깨달아졌으면 지금 결단하세요. Если вы поняли это, уразумели это, то вы должны сейчас принять решение. 앞으로 어떻게 살든지 간에 지금 현재 여러분들의 진심을 가지고 하나님께 고백해라 이 말이에요. Независимо от того, какой будет в будущем ваша жизнь, но вы сейчас, когда вы осознали это, вы должны сейчас принять такое решение. 우리가 예수님을 믿는다고 고백해놓고도 가면서 또 죄 지을 것을 주님이 다 아세요. Но посмотрите, ведь Господь Бог, Он прекрасно знает о том, что несмотря на то, что мы с верой говорим Господу Богу, что я верую в Тебя, но Господь Бог прекрасно знает, что потом мы после этого будем продолжать грешить. 그래도 나의 죄를 용서해 주시고 나의 구세주가 되어 주시옵소서 진심으로 고백할 때 하나님 구원해 버립니다. Но, несмотря на это, если я действительно от всего сердца искренне прошу Господа Бога, Ты прости все мои грехи, даруй мне вечную жизнь, Господь Бог, Он действительно дарует спасение. 우리 하나님은 그런 분이다 이 말이에요. Вот каков наш Господь Бог. 그러므로 지금 진심으로 하나님과 하나님께 나의 마음을 드릴 적에 하나님은 바로 나한테 응답하세요. И поэтому, если 마음을 я 받으시고. действительно с искренним сердцем, чистым сердцем, я говорю что-то Господу Богу, то Господь Бог, Он, увидев это чистое сердце, искреннее сердце, тут же дает ответ. 어떻게 할 것입니까? Как мы можем определить это? 하나님을 기업으로 삼을 것이냐 И нужно принять решение, будет ли Бог уделом моей жизни, 세상을 기업으로 삼을 것이냐 или же этот мир будет уделом моей жизни. 지금 결단하세요. Сейчас нужно принять решение такое. 자, 그다음에 제사장은 지금 첫째로 하나님이 책임지시는 인생을 사는 사람이 제사장이다. Мы все прекрасно говорим, первое, мы говорим о том, первосвященник – это тот человек, за которого всецело полностью несет ответственность за его жизнь Бог. 두 번째, 제사장은 Второе. 언약궤를 매는 임무를 맡은 사람이에요. Более того, первосвященник – это тот человек, которому Господь Бог доверил нести ковчег завета. 자, 구약 시대 때 언약궤의 역할이 뭐냐면요. какова? 하나님께서 그 안에 임재하시겠다는 뜻입니다. Но посмотрите, какова была роль этого ковчега завета, времена Ветхого Завета. Господь Бог, Он этим говорит, что я буду там. 그리고 그 Это мое 법궤는 присутствие. 그 법궤는 지성소 안에 모셔져 있었어요. И более того, мы все прекрасно знаем о том, что ковчег завета был расположен во святое святых. 그러나 이동하게 될 때는 Но когда нужно было передвигаться куда-то, 제사장들이 그 법궤를 어깨에다 메고 나가는 것입니다. и только перед священником дано было право нести на себе, на плечах этот ковчег завета, впереди идти, впереди всех. 그럼 이동하게 되면은요. 법궤를 맨 제사장들이 맨 앞에 가고 И тогда, если весь израильский народ вставал, и народу нужно было передвигаться куда-то, то впереди всех всегда были первосвященники, которые несли на себе ковчег завета. 300만 명이나 되는 이스라엘 백성들은 멀리서 쫓아갑니다. А вот весь израильский народ, численность примерно около 3 миллионов, они немножко вдали от этого ковчега, издали, шли за ним. 멀리서 쫓아가는 이유는 По какой причине они на расстоянии двигались за этим ковчегом? 모든 백성들이 다 볼 수 있게 하는 것입니다. Господь Бог, Он дал такое указание, чтобы люди издали могли видеть, что впереди них идет этот ковчег завета. 보면서 하나님께서 우리의 앞장을 서셨다. И благодаря этому каждый из израильского народа, он мог убедиться, что Господь Бог, Он впереди нас.
예고바 니시 그분께서 우리 앞장을 서셔서 우리의 길을 인도하고 계신다. И Господь Иегова Нисси, это знамя наше, Он предводитель наш, Он тот, который впереди нас, Он ведет нас. 그것을 눈으로 보려는 것이고 И Господь Бог, Он говорит, что вы должны глазами видеть это. 그다음에 문제를 만나게 되면은 Если 그 возникают какие-то 법궤에서 проблемы, 하나님의 능력이 나아가 버립니다. и тогда именно из присутствия Божьего, да, из ковчега завета исходила сила Божья. 그래서 요르단강을 건너갈 적에도 И поэтому, когда они переходили через реку Иордан, 물이 철철 넘쳤지만은 несмотря на то, что в воду переполняли эту реку Иордан, 제사장들이 법궤를 메고 Ну, 물속으로 когда- 들어갈 적에 но когда 물이- вот первосвященники с ковчегом завета, они вступили в эту воду, 흐르던 물들이 다 그쳐버렸어요. и тогда вода, она расступилась. 여리고성을 무너뜨릴 적에도 И даже когда они разрушали стены крепости Иерихон, 전쟁을 하지 아니하고 посмотрите, не было никаких сражений. 제사장들이 법궤를 메고 맨 앞에서 행진합니다. И первосвященники, взяв на себе ковчег завета, когда обходили эту крепость Иерихон, они были впереди. 법궤에서 능력이 나가는 거예요. Из ковчега завета исходила эта сила Божья. 자, 여러분들 Дорогие мои, 지금 성령 하나님께서 믿는 자들의 마음속에 임재하고 계십니다. сейчас Бог, Дух Святой, Он пребывает в сердце верующего человека. 이제는 법궤 안에 계신 게 아니고 우리의 마음속에 들어오셨다고. И теперь, в наше время, в новозаветное время, Бог находится не внутри этого ковчега завета, Бог находится внутри нас. 그러므로 너희는 하나님의 성전이라고 선포하신 것입니다. И поэтому Господь Бог с этого момента провозглашает, что вы храм Божий. 법궤를 통해서 하나님의 능력이 나갔던 것처럼 Подобно тому, как из ковчега завета исходила сила Божья, 이제는 나를 통해서 하나님의 능력이 나가는 것입니다. теперь через меня исходит сила Божья. 할렐루야. Аминь. 그런데 Но 예전에 법궤에서 하나님의 능력이 나갈 때 구약 시대 때는요. 하나님의 의지를 가지고 역사하셨어요. вот посмотрите, когда во времена Ветхого Завета исходила сила Божия из ковчега этого завета, то все это делалось по воле Божьей. 그러나 지금 하나님은요. 나의 의지를 따라서 제약을 받습니다. Но посмотрите, но теперь в это новозаветное время Дух Святой Бог, который находится внутри нас, Он ограничивается нашей волей человеческой. 하나님이 나타나시는 게 아니고 И поэтому- 내가 나타나게 해드려야 된다 이 말이에요. И поэтому не сам Бог, Он являет себя, а я должен создать все условия, чтобы Бог был явлен. 그래서 하나님이 부탁하시는 거예요. И поэтому Господь Бог просто умоляет, просит нас. 나를 쉬지 못하게 해달라. Господь Бог, Он говорит, не умолкайте предо мной. 그러므로 네가 쉬지 말고 기도해라. Господь Бог, Он говорит, поэтому ты непрестанно молись. 내가 너를 축복해서 너의 삶 속에 내가 역사하는 것을 보여줄 수 있도록 네가 먼저 그의 나라와 의를 구하라는 거예요. Господь Бог, Он говорит, только для того, чтобы я мог действовать в твоей жизни и показать себя в твоей жизни другим людям, ты прежде должен искать Царство Божие и правды Его. 지금까지는 너희가 구하지 아니하였지만은 이제부터 내 이름으로 구하라는 것입니다. Господь Бог, Он говорит, да ныне вы ничего не просили во имя Мое, а теперь просите. 아무것도 염려하지 말고 Ни о чем не заботьтесь. 내가 역사할 테니까. Я буду действовать в твоей жизни. 할렐루야. Аминь. 하나님이 역사할 수 있도록 내가 뭔가 해야 되는 거예요. Я непременно должен сделать все возможное, чтобы Бог что-то доявил в моей жизни. 제사장의 두 번째 임무 법궤를 맨다. Но вот вторая роль вот первосвященника во времена Ветхого Завета, они несли на себе ковчег завета. 우리는 법궤를 매는 게 아니고 내 안에 모시고 있다. Посмотрите, а мы же не несем этот ковчег завета. Дух Святой, Он находится во мне. 법궤에서 능력이 나갔던 것처럼 Потом 이제는 тому- 나를 통해서 능력이 на간다. Подобно тому, как сила Божия исходила из этого ковчега завета, то теперь через меня исходит эта сила 능력이 나갈 수 Божья. 있도록 해드려야 된다. И я должен создать все условия для того, чтобы эта сила исходила из меня. 말씀대로 하면은 말씀대로 되는 것입니다. Если я буду исполнять Слово Божие, то Слово Божие исполнится в моей жизни. 자, 세 번째로 В-третьих, 그 법궤 안에 무엇이 있었느냐? ну скажите, пожалуйста, что находилось внутри этого ковчега завета? 첫째로 십계명 돌판이 있었습니다. Мы все прекрасно знаем о том, что там были скрижали завета. 하나님의 말씀을 돌판에 새겨서 법궤 안에 Мы 넣어놨어요. все прекрасно знаем о том, что Господь Небесный Отец на каменных скрижалях написал свои заповеди и поместил в ковчег завета. 그러다가 예수님이 이 땅에 오셨을 적에는 Но потом, когда Господь Иисус пришел на эту землю, 예수님이 누구죠? скажите, кто есть Иисус? 말씀이잖아. Это Слово Божье. 그러니까 말씀이 걸어 다니신 И 것입니다. поэтому Слово Божье ходило по этой земле 예수님 당시에 그랬어요. во времена 그러다 нашего 지금은 Господа Иисуса Христа на этой земле. А теперь же 우리 마음판에 말씀을 주신 것입니다. Господь Бог, Он дал нам Слово в сердце наше. 물론 성경을 주셨는데 Конечно же, Он дал нам Священное Писание, Библию. 이것은 하나님께서 선포하신 것이고 Господь Бог, Он просто провозглашает. 이 말씀을 믿고 내 안에 심을 적에 이게 하나님께서 주신 하나님의 말씀인 거예요. Но когда я
читая Слово Божие, когда я с верой принимаю это Слово Божие, растворяясь верой в своем сердце, это значит, Господь Бог, Он запечатлел это Слово Божие на скрижалях моих сердца. 그래서 말씀을 가진 자가 있는 곳에 하나님이 계시는 거예요. И поэтому там, где пребывает Слово Божие, там обитает мой Господь Бог. 그렇기 때문에 할 수 있거든요. 무슨 말이냐? Поэтому 믿는 자에게 능치 못할 일이 없다는 только по 것이죠. этой причине Господь Бог, Он говорит, если сколько-нибудь можешь веровать, то все возможно верующему. 할렐루야. Аминь. 그러니까 이제부터는 Поэтому теперь 내가 못 오를 나무는 없다. 이것을 확실하게 알아야 돼요. теперь вы должны понять четко и ясно, для меня ничего невозможного нет. 내가 못할 일이 없다는 거예요. Для меня ничего невозможного нет. 선포하셨잖아. Ведь Господь Бог, Он провозгласил это мне. 능치 못할 일이 없다고 Господь 말씀하고 Бог, Он говорит, для тебя 계시잖아요. ничего невозможного нет. 확실하게 믿으려면 확실하게 Если вы действительно хотите верить по-настоящему Господа Бога, верьте по-настоящему. 뜨겁든지 차갑든지 Господь Бог, Он говорит, ты должен быть или горячим, или холодным. 믿으려면 100% 믿고 Если ты хочешь верить в Бога, верь на все 100%. 디비노스타 제벳 하나님이 버린다고 말씀하셨어요. Господь Бог, Он говорит, если вера твоя будет составлять 99%, Господь Бог, Он говорит, я извергну тебя из уст своих. 온전해야 하나님이 역사하시는 것입니다. Только тогда, когда мы будем непорочны пред Господом Богом, Бог будет действовать в нашей жизни. 두 번째 법궤 안에 아론의 지팡이가 있었습니다. Во-вторых, мы знаем о том, что вторая вещь, которая находилась внутри этого ковчега, это был расцветший жезл Арон. 하나님께서 모세를 이스라엘 백성의 지도자로 세우셨고 Господь Бог, Он сделал предводителем израильского народа Моисея, 아론은 대제사장이 돼서 모세를 도울 수 있도록 해주셨어요. а Господь Бог, Он его брата Аарона сделал первосвященником для того, чтобы он всегда помогал Моисею. 자 그러면서 이제 쭉 생활을 하는데 한 37년이 지났습니다. Где-то вот с этого момента, где-то примерно прошло 37 лет. 그랬더니 И тогда 12지파 중에서 아론은 레위 지파거든. мы все прекрасно знаем о том, что вот Аарон – это из рода левитов. 다른 지파에서 아론한테 시비를 거는 И 것입니다. тогда вот другие колена стали роптать и возмущаться 왜 относительно 너네 지파만 служения 제사장 Аарона. 하냐? Но почему? Почему только вот именно твое колено, твой род только служит Богу? 그랬더니 하나님께서 И тогда Господь Бог, 각 지파의 대표들이 자기 지팡이를 가지고 와라 말이야. и тогда Господь Бог, Он через Иисуса Навина, Он говорит о том, что пусть каждое колено принесет свой жезл. 지팡이는 다 빼짝 마른 Мы все 것이죠. прекрасно знаем, что такое собой. Ну, посох, жезл, это сухое дерево. 그래서 И 아론의 지팡이까지 해서 12지팡이를 놔두고 하루가 지났습니다. Ну и поэтому вечером они принесли все эти жезлы, они положили их напротив ковчега завета. Прошла ночь. 다음 날 보니까 아론의 지팡이에 싹이 난 거예요. На следующее утро, когда пришли туда, это увидели о том, что только жезл Ааронов, он распустил почки. 하나님께서 아론의 권위를 친히 증명해 주신 거예요. И это указывает на то, что сам Господь Бог, Он свидетельствует о власти Аарона. 여러분들 하나님께서는요 우리에게 주신 권세도 친히 증명해 주길 원하신다고. Дорогие, мы должны всегда знать, что Господь Бог, Он хочет засвидетельствовать ту власть, которую Он дал нам. 내가 원수의 모든 능력을 제어하는 권세를 주셨다고 말씀했고 Ведь Господь Бог, Он говорит, все дают тебе власть наступать на всякую вражью силу. 믿는 자에게 이런 표적이 따르리니 내 이름으로 귀신을 쫓아낼 것이라고 Господь Бог, Он 말씀하시고 говорит, у верующих в Меня будут сопровождать сии знамения, именем Моим вы будете изгонять бесов. 마귀를 대적하라 너희를 피할 것이라 Господь Бог, Он говорит, противостаньте дьяволу, он убежит от вас. 권세를 주셨어요. Господь Бог дал нам такую власть. 그런데 Но 내가 그것을 사용할 적에 하나님이 증명하시는 것입니다. только тогда, когда я, зная об этом, буду использовать это в своей жизни, Господь Бог, Он будет доказывать это. 아론의 지팡이는 하나님의 자의로 스스로 역사하셨지만은 Но посмотрите, вот этот вот жезл Аарона, он расцвел только благодаря действию Господа Бога. Бог, Он просто сделал это. 우리한테는 내가 의지를 가지고 행할 적에 하나님이 역사하신다. Но теперь же Господь Бог в моей жизни, Он действует только тогда, когда я включаю свою человеческую волю и начинаю делать то, что Он говорит. 내가 가진 권세는 세상이 감당치 못하는 권세라고 말씀했어요. И ведь Господь Бог говорит, наделивший нас этой властью, Он говорит о том, что эта власть, эта сила, та, которая не имеет этот мир. 그러므로 그걸 사용해야 된다 말이에요. И поэтому я должен обязательно должен использовать это. 사용할 적에 하나님께서 그 권위를 증명해 주신다는 Только 거죠. тогда, когда я буду использовать эту силу власть, которую Господь Бог дал нам, тогда Господь будет свидетельствовать о той власти, которым Он наделил меня. 그럼 구체적으로 어떻게 사용하는 것이냐? Тогда скажите конкретно, что значит использовать? 나는 하나님께서 택하신 왕 같은 제사장이다. Я царственное священство, которое Господь избрал.
하나님께서 원수의 모든 능력을 제하는 권세를 나한테 Я 주셨다. должен провозгласить, Господь Бог, Он дал мне силу и власть наступать на всякую вражью силу. 그러므로 문제야, 세상아, 질병아, 내가 너에게 명하노니 나에게서 떠나가라. И только по этой причине я говорю, проблемы, болезнь, этот мир, изыдите вон от меня. 이게 권세로 명령하는 거예요. Вот таким образом мы просто, применяя власть, повелеваем. 그냥 나는 믿고 선포하라 이 말이지. Господь Бог, Он говорит, ты должен твердо верить в это, то, что ты имеешь это, и должен провозглашать. 그렇게 할 적에 하나님이 역사하시겠다는 И 것입니다. Господь Бог, Он говорит, только тогда, когда ты будешь использовать это, я буду действовать. 내가 왕 같은 제사장인 것을 하나님이 친히 И 증명하시겠다는 거예요. сам Господь Бог, Он говорит, я хочу засвидетельствовать, что ты есть царственное священство. 나의 믿음도 마찬가지입니다. 믿음도 И 마찬가지야. это касается моей веры тоже. 내가 가진 믿음도 옳다는 것을 그분이 증명해 주기를 И 원하시는데 Господь Бог, Он всегда хочет засвидетельствовать о том, что моя вера в Него, она истинная, праведная. 그럼 어떻게 해야 되죠? Что я должен делать? 내가 믿음으로 행해야지. Я должен всегда поступать по вере. 예, 그렇게 하면 그분이 능력은 그분한테서 역사가 되는 Если 거예요. я буду поступать по вере, то сила Божия, она исходит от Него. 그러므로 능력이 안 나타난다면 И поэтому, если в моей жизни не является такая сила, 나는 도대체 어떤 사람이냐 и 말이야. тогда я должен задавать себе вопрос, тогда каким же я вообще являюсь человеком? 전능하신 하나님 이렇게 약속했는데도 Ведь Господь 왜 Бог- 나한테 능력이 안 Ведь Господь 나타나느냐. Бог, всемогущий Господь Бог, Он дал мне такое обещание. Ну почему от меня не исходит такая сила? 내가 이상한 사람인 거죠. Значит, я странный человек. 어떻게 하나님이 말씀하셔도 안 되냐 말이야. Ну как же Господь Бог, несмотря на то, что говорит мне это, у меня не получается. 그러면서 자기를 좀 이상하게 여겨라. И при этом я должен очень странными глазами посмотреть на себя. 하나님 왜 안 해주십니까? 이러지 말고 Не нужно вопрошать, не нужно роптать и говорить о том, Господь Бог, ну почему ты не делаешь это в моей жизни? 하나님이 안 해주실 리가 없잖아. Ведь Господь Бог, Он не может не делать в моей жизни. 나를 증명해 주실 그분이 더 Ведь Господь Бог 원하시는데 больше, чем я, Он хочет засвидетельствовать, что я Его. 내 믿음이 온전하지 못하니까 Просто моя вера несовершенна. 또는 내가 믿음으로 행하지 않으니까 И более того, я не поступаю по вере. 그분이 못하시는 И 거예요. поэтому Он просто не может сделать что-либо. 그러므로 그 귀한 약속을 받고도 행하지 못하는 나를 이상하게 여기려는 И 거예요. поэтому, несмотря на то, что я получил такое обетование Господа Бога, и у меня нет такой силы, то я должен просто другими глазами посмотреть на себя, посчитать себя 마지막으로- странным человеком. И в 마지막으로- заключение, 만나 항아리가 들어있었어요. и более того, мы знаем о том, что и там был еще золотой сосуд с манной. 이 만나라고 하는 것은요. 이스라엘 백성들이 광야에 들어가면서 만나가 내렸고 Мы все прекрасно знаем о том, что как только израильский народ вступил в пустыню, сразу же с неба Господь Бог дал им манну. 가나안에 들어가면서 만나가 끝쳤습니다. И вот как только они вошли в ханаанскую землю, Бог перестал подавать им манну с 그러므로 небес. 광야 생활을 했던 40년 동안 생활했던 이스라엘 백성들만 이 땅에 살았던 모든 사람들 중에서 그 사람들만 먹어본 음식. И поэтому это значит, что из всех людей, живущих в то время на этой земле, только израильский народ, который 40 лет блуждал в пустыне, они только вкушали эту манну. 다시 말해서 Другими словами, 광야에 나간 이스라엘 백성들은 먹을 게 없다 이 말이죠. Другими словами, для израильского народа, которые оказались в пустыне и жили там, у них не было никакой пищи. 전적으로 하나님의 은혜가 필요한 사람들이었어요. И поэтому эти люди, те люди, которые всецело полностью нуждались в благодати Божьей. 그때 주신 것이 만나라 말이에요. И тогда Господь Бог, Он дает им по благодати своей эту манну. 그러므로 만나가 상징하는 것이 무엇이냐면은 И тогда что символизирует вот эта манна? 내가 너를 전적으로 책임진다는 것입니다. И эта манна доказывает, свидетельствует нам, что Господь Бог, Он говорит, я всецело полностью несу ответственность за твою жизнь. 내 백성을 내가 전적으로 책임지겠다는 Господь 거예요. Бог, Он говорит, это мой избранный народ, и я буду всецело полностью нести ответственность за этот народ. 왕 같은 제사장 된 여러분들의 삶을 하나님이 전적으로 책임지고 И это 싶다는 거예요. значит, что Господь Бог, Он говорит, что я буду нести ответственность за всю твою жизнь, так как ты стал царственным священством. 왜 이렇게 아멘이 없을까? Но почему нет аминь на это? 여러분들 구약 시대 때 하나님은요 이스라엘 백성들이 두려워하고 떨고 이랬던 하나님이에요. Дорогие мои, вспомните, каким Господом Богом был для израильского народа, во времена для всего израильского народа Бог. Это Бог, перед которым они трепетали, Бог, которого они боялись. 대제사장들이 법궤를 모시기 위해 섬기기 위해서 지성소 안에 들어갈 적에는 그냥 못 들어갑니다. Вот посмотрите, первосвященники только для того, чтобы
послужить там служение вот в Святое Святых, вот Ковчег Завет, они не могли просто так войти в это Святое Святых. 양의 피를 뿌리면서 그 피 뒤에 숨어서 들어가는 것이고 Они обязательно перед тем, как войти вот в эту скинию, они должны были окроплять перед собой эту кровь агнца для того, чтобы вот эта кровь, она должна была заграждать их. 그 안에서 조금 더 실수하면 안 돼요. И более того, они не должны были совершать никакой ошибки при этом. 실수하면 죽습니다. Если и малейшая ошибка, это для них была смерть. 그래서 대제사장들은 그 지성소 안에 들어갈 적에 끈을 달고 들어갑니다. И 끈. поэтому мы все прекрасно знаем о том, что когда первосвященник входил вот в это Святое Святых, к его ноге привязывали нить. 그리고 허리에는 종을 찼어요. И вот это вот другой конец нити обвязывал пояс, на котором торчали. 그러므로 왔다 갔다 하면서 종소리가 나는 거예요. И вот и там они вот ходили, и там вот звенели колокольчики. 살았구나. Ну вот если они слышат этот колокольчик, звон колокольчика, значит, израильский народ, который был вне этого, они знали, что он жив. 근데 어느 순간에 종소리가 그쳤습니다. Но в какой-то момент они перестают слышать этот звук колокольчика. 죽었구나. Значит, они понимают, что он умер. 그래서 아무나 들어가면 안 되는 И 거예요. поэтому не всякому дано право было войти туда. 그래서 끈을 Святили. 잡아당긴다고. И поэтому что они должны были делать? Они тянут за эту веревку для того, чтобы вытащить его оттуда. 물론 그 안에서 죽은 대제사장은 없지만 Конечно же, не было ни одного пресвященника, который умер там. 그렇게 하나님은 무서운 존재였다고. Но в то время Господь Бог для этого израильского народа был таким страшным существом. 근데 지금 하나님은 어떤 하나님이에요, 우리한테? А для нас каков этот Бог? 하나님 아버지. Мы говорим ему: Бог, Отец наш. 네가 아째시라고 부르라는 И 거예요. Господь Бог, Он сам говорит: ты, взывая ко мне, называй меня Ава, Отче. 그러면서 아무것도 염려하지 말라는 И 거예요. Господь Бог при этом говорит: ни о чем не заботьтесь. 너의 하나님께서 풍성하신 대로 너희의 쓸 것을 채워주시리라. И Господь Бог, Он говорит, Он до изобилия, до избытка наполнит благословениями своими твою жизнь. 아멘. Аминь. 말씀을 정리하면은요. И давайте подытожим. 하나님께서 우리를요. 무슨 공로를 세운 것도 아니고 아무것도 없는데 그냥 그분이 택하시고 왕 같은 제사장으로 삼아 주셨습니다. Но посмотрите, ведь Господь Небесный Отец не по нашим заслугам, не по нашим добрым делам Он избрал нас для себя. Он просто односторонний. Он без всяких на то условий, причин избрал нас царственным священством. 그래서 우리도 주님 앞에 뭔가 이렇게 우리의 삶을 드릴 수 있는 그런 기회를 주신 것이기도 하고 И поэтому, конечно же, благодаря этому Господь Бог, Он дает нам шанс, чтобы мы могли посвятить свою жизнь Ему, что-то показать Ему в своей жизни. 그런 것도 있지만 принести ему. 사실은 하나님께서 우리를 믿어주시고요. 우리의 인생을 책임지시겠다는 의미가 그 안에 더 들어있는 거죠. Ну, конечно же, вот, наверное, есть такой смысл в этом, но больше, наверное, смысла в том, что Господь Бог, Он говорит: я настолько сильно доверяю Тебе, что я сделал Тебя этим царственным священством. 또 우리를 통해서 하나님이 스스로를 나타내기를 원하십니다. И более того, Господь Бог, Он хочет сам являть себя через нас. 내가 택한 백성이고 왕 같은 제사장인 것을 나한테 증명해 주시기를 원하시고 И Господь Бог, Он желает в моей жизни засвидетельствовать, что я избранный им народ, что я царственное священство. 다른 사람들이 나를 보면서 저 사람은 하나님을 믿는 사람이다. 과연 하나님은 능력이시구나. 이것을 증거해 주길 И 원하신다. Господь Бог, Он желает, вот таким образом являя действия в моей жизни, чтобы другие люди, глядя на это, они видели, что действительно это человек Бога, и что Господь Бог являет через него силу. 그러므로 앞으로 우리가 살아갈 적에 내일 일을 모른다고 두려워하지 말고 И только по этой причине мы не должны бояться завтрашнего дня из-за того, что нам неизвестно, что будет с нами. 힘들고 어려운 일들이 내 앞을 가로막고 있다 해서 절망하지 말고 Из-за того, что какие-то трудности, проблемы, они возникли в моей жизни, я не должен отчаиваться. 하나님께 책임진다고 Ведь 말씀하셨으니까 Господь Бог, Он дает нам обещание, что я несу ответственность 나에게서 за твою 그분이 жизнь. 나타나실 수 있도록 내가 해드려야 되는 И 거죠. я должен создать все условия для того, чтобы Бог был явлен через меня, 말씀으로 через 환경과 Слово. 싸워서 승리하는 여러분들이 되어야 됩니다. И я желаю, чтобы мы твердо стояли в Слове Божьем и побеждали во всем Духом Святым. 아멘. 지금 드린 말씀 중에 한마디도 빠지면 안 돼. Вы знаете, мы не должны сегодня упускать ни одно слово, которое мы услышали. 말씀 그냥 마음판에 새기세요. Пожалуйста, примите с верой это Слово Божие, растворите в своем сердце. 믿으시고 그리고 하나님의 뜻대로 살아야 됐다 결단하시고 И вы принимаете решение, что я буду верить каждому Слову Божьему и буду жить по вере. 하나님이 역사해 주실 И 것입니다. обязательно Бог будет действовать в нашей 날마다 жизни. 간증거리가 생기게 해주실 줄 И 믿습니다. Господь, я твердо, что Господь Бог каждый день даст нам свидетельства свои 지금 живые. 현재 나타나 있는 문제들이 깨끗하게 해결될 줄 믿습니다. Я верю, что непременно, если у кого-то есть проблемы, то эти проблемы будут решены. 아멘.
네, 기도합시다. Давайте помолимся. 좋으신 하나님을 찬양합니다. Мы славим нашего хорошего Бога. 아무리 생각해봐도 하나님이 나를 사랑하시고 그리고 나를 복주시기를 원하시는 것을 이해할 수가 없는데 Как бы я ни думал над этим, но мне никак не понятно, почему Господь Бог настолько любит меня, настолько доверяет мне, настолько Он благословляет меня. 이해할 수 없을 정도로 하나님께서 나를 사랑하는 것이죠. Ведь Господь Бог, Он настолько сильно любит меня, что я никак не могу знать причины этой. 나를 왕 같은 제사장으로 믿으시고 축복 주신 것을 감사합니다. Я благодарю, что Господь Бог настолько сильно доверяет мне, что Он избрал меня царственным священством. 들은 말씀을 마음판에 새기게 하시고 Дай, Господь, нам растворить Слово Божие, услышанное в сердце с верой. 하늘나라는 말이 아니고 능력이라는 사실을 잊지 않게 하옵소서. Не дай нам забывать о том, что Царство Божие не в слове, а в силе Его. 열매 나타나는 삶을 살아서 금년에 내가 하나님께 참으로 영광 돌릴 수 있도록 역사해 주신 하나님을 찬양합니다 하면서 금년을 마치게 하옵소서. Господь, я прошу Тебя, Господь, дай, Господь, благодаря вере в Тебя, живя по вере нашего Господа Бога, непременно видеть плоды нашего Господа Бога в своей жизни, и чтобы к концу этого года я действительно мог прославить Господа Бога всеми этими своими делами. 감사하고 예수님의 이름으로 기도합니다. За все с благодарностью именем Господа Иисуса Христа молюсь. 아멘.